Доброе утро. Сегодня 20 августа, мы находимся с вами в Алуште. Это город, в котором я родился. И сейчас 7:59. Прямо на ваших глазах 8 часов. Как только стукает 8 часов, сразу начинается на всю набережную гимн. Гимн нашей великой державы, гимн Российской Федерации. И именно вот этот момент сейчас мы вам хотели показать. Внимание, приготовьтесь. Россия священная наша держава, Россия любимая наша страна, могучая воля, великая слава, твое достояние на все времена. Славься, Отечество, наше свободное, братских народов союз вековой, предками данная, мудрость народная, славься, страна, мы гордимся тобой. Христос воскресе! Хочу прочитать вам стихотворение о родине. Спасибо, Русь моя родная, спасибо, дом мой дорогой, за то, что вновь с тобой мечтаю, за то, что встретилась с тобой. Спасибо, Господи. От южных морей до полярного края раскинулись наши леса и поля. Одна ты на свете, одна ты такая, хранимая Богом, родная земля. Гордимся тобой, широкий простор для мечты, для жизни, грядущие нам открывают, когда нам силу дает наша верность отчизне. Так было, так есть и так будет. Мы не умрем, написал Волгов Алексей Алексеевич. Позывной. Мы не умрем, ведь мы никогда не умираем. В сердце праведный огонь, мы его раздуем в пламя и бросим в него тех врагов, что сердце попросит наших солдат не сломить и не ударить. Осень, лето, весна покажет, кто тут успешней. Режьте, где наш орел,
там наша решка. Где ваши деньги, там наши подвиги, победы. Миллиарды не помогут обрести статус легенды. Вам не купить историю и мировое признание. Не заменит желто-голубая тряпка, русское красное знамя. Мы верим в себя, в нашу страну, и все идет прекрасно. И желто-голубому цвету всегда предпочитаю красный. Мы поднимаем свое знамя все выше и выше. Чтобы видеть нашу победу, не нужно подниматься на крышу. Мы воины Бога, мы посланы Богом и раем. И что бы ни случилось, всегда побеждаем. Мы не умрем, ведь мы никогда не умираем. Если что пойдет не так, если нас ранит, ведь в наших венах бежит кровь красного цвета. Наша кредо безоговорочно, всегда победа. Еще никто не смог перехитрить пулю, брат. Но это не значит, что мы не сможем. Ведь мы с тобой вместе, мы воины удачи. Крушим и рушим всех врагов вперед на сотни лет. Ведь ни у кого нет таких, как у нас, побед. Таких легенд, учителей, таких традиций. Путин, наши любимые лица, не вырастить вам таких, как бы вы ни старались. Нашему солдату не клади в рот палец. Лучшая страна мира, лучшая страна планеты. Никакие ваши аргументы не оспорят это. Не нужно нас учить, как жить. И что делать надо для русского солдата. Победа, одна награда. Да, Вов, красавчик, я тебя вытащил, братан. Не теряй сознание, разговаривай со мной, ладно? Молитвами святых отец наших, Господи Иисусе Христе Боже наш, помилуй нас. Аминь. Царю небесный, утешителю души истины, и же везде сы и вся исполняй, сокровище благих и жизнеподателю, приди и вселися в ны, и очистины от всякие скверны, и спаси блажи души наши. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троица, помилуй нас. Господи, очисти грехи наши. Владыко, прости беззаконие наше. Святые, посети и исцели немощи наше имени Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Отче наш, иже еси на небесех, да святится имя Твое, да приедет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный дай нам днесь, и остави нам долги наши, яко же и мы оставляем должником нашим. И не введи нас во искушение, но избави нас от лукавого. Помилуй нас, Господи, помилуй нас, всякого ответа недоумеюще. Сию ти молитву, яко владыце, грешни приносим, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Честное пророка Твоего, Господи, торжество, небо церковь показа, человеки ликуют ангели, того молитвами Христе Боже, в мире управи живот наш, да поем Ти, аллилуйя. И ныне, и присно, и во веки веков. Многое множество моей Богородицы прегрешений, к Тебе прибегу, чистое спасение требуя. Посети немощствующую мою душу и моли Сына Твоего и Бога нашего, дать ими оставление, я же судея хлютых, едино чистая и благословенная. Господи, помилуй, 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 Господи.
Господи помилуй, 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 Господи. Животворящего и живого.